Всем привет! С вами Леон Безножников и компания Кристалл. Кондиционирование без кондиционеров. Как это возможно сделать? Есть два пути у этого решения. Например, можно поставить систему фан-койлов и кондиционироваться через них. Как это выглядит? Фан-койл, по сути, он выглядит точно так же, как и кондиционер, как его внутренний блок. Но только у него нет наружного блока, и к нему подходит не медная фреоновая трасса, а водяная. И он за счет холодной воды, он отдает тепло дома этой воде. Фан-койлы бывают разных типов. Есть настенные, потолочные, канальные, кассетные фан-койлы. Вы их часто можете встретить, например, в торговых центрах, кассетные фан-койлы. Какие здесь преимущества? Ну, во-первых, они могут выйти подешевле, чем кондиционеры. Во-вторых, вам не нужно будет перегружать свой загородный дом наружными блоками кондиционеров или устанавливать чиллер. Третье – это ремонтные издержки. То есть, если, допустим, у вас сломается кондиционер, то он требует к себе больше внимания и денежных затрат, потому что у него есть компрессор, у него есть фреон, может произойти утечка этого фреона, нужно вызывать соответствующих специалистов, им нужно ехать за город, чтобы это все отремонтировать, соответственно, это все издержки. С фан-койлом все гораздо проще, то есть там, кроме вентилятора, по большому счету, ломаться больше нечему. И фан-койл не требует таких финансовых затрат для ремонта. У него нет фреона, у него не может произойти такой утечки, у него нет компрессора, то есть ничего этого ремонтировать не нужно. Но куда будет скидывать фан-койлы тепло? То есть должен быть еще какой-то блок, который это тепло примет и куда-то его передаст. И вот если, допустим, мы не ставим чиллеры, потому что в случае с чиллерами, если мы подключаем фан-койлы, то чиллеры выкидывают это тепло на улицу, то мы можем установить тепловой насос. И тепловой насос, как известно, может использоваться не только для отопления экономичного дома, но также и для кондиционирования. И вот при помощи фан-койлов и теплового насоса мы можем это кондиционирование произвести, как собственное отопление. Поэтому если у вас участок, на котором нет газа, и вы хотите построить дом, то мы можем это сделать, построить дом под ключ, монолитный, с тепловым насосом и с гарантией, что затраты на отопление у вас будут такие же, как на магистральном газе. При этом вам не нужно его согласовывать, выпрашивать, ждать долгими годами. Единственное условие – это чтобы было электричество на участке. Дальше. Какая еще есть система кондиционирования? В Европе, например, встречается такая система, опять же, при помощи теплового насоса и теплого пола. То есть подается холодный теплоноситель в теплый пол, тепло дома забирается через пол. Он становится из теплого, превращается в холодный. Мы провели такие эксперименты, попробовали это здесь у нас применить, но поняли что это какое-то европейское удовольствие, которое нам непонятно, и это некомфортно, потому что у вас становится пол очень холодным, начинает появляться сырость в помещении, и вы чувствуете себя как в погребе, и при этом ходите по холодному полу, что очень неприятно и некомфортно. Поэтому через теплый пол охлаждаться не вариант. Какие еще есть варианты? Есть у нас система холодный потолок. Сейчас это самая комфортная, самая современная, лучшая система кондиционирования. Это кондиционирование пассивное. Если в фан-койле у нас есть вентилятор, который активно создает теплообмен с комнатой при помощи раздувания воздуха, то существует на фан-койле опасность. Опасность это заключается в том, что вы можете простыть. Вас может продуть шею, спину, и тоже неприятно летом в жару ходить простывшим. А от фан-койлов, от кондиционеров мы знаем, что люди часто заболевают. В автомобиле даже. У меня у самого автомобиля кондиционер, я его, чтобы включить, закрываю все эти шторки телефоном, и он у меня дует на телефон, как-то так раздувает вверх-вниз аккуратненько, и тогда еще можно ездить. Но если он подует на меня минуты полторы напрямую, то я гарантированно простыну. Это некомфортно. А вот система холодный потолок, она пассивная, то есть там вентилятора нет, ничего активно не раздувается, и в комнате становится прохладно, очень аккуратно. То есть вы этого особо не чувствуете, вы чувствуете комфорт, чувствуете прохладу, но на вас никто при этом холодным воздухом не дует, и у вас уходит опасность
простыть. Но здесь есть много нюансов. То есть холодный потолок — это не просто теплый пол наоборот. Теплый пол подняли на потолок, и все, вот у нас будет работать. То есть его просто так не поставишь. Если также проложить холодный потолок, как и теплый пол, то есть, например, там шагом 150 или 200 миллиметров, просто его закрепить на стену, потом это закрыть каким-то там натяжным подвесным потолком, то эта система работать не будет. Она требует себе очень много условий. Итак, какие это условия? Первое, это должен быть учащенный шаг укладки. То есть есть даже специальные маты для холодного потолка, где трубы маленького диаметра, но с частым шагом укладки, буквально 5-10 миллиметров, идут прям рядом друг за другом. Эти маты устанавливаются, и тогда кондиционирование происходит нормально. Но охладить дом на самом деле сложнее, то есть забрать тепло с дома, чем его нагреть. И здесь, если будет редкий шаг укладки, то потолок он будет как бы полосатый сильно, то есть местами там прохладный, местами теплый, и этого будет недостаточно. Потолок должен полностью весь равномерно быть прохладным, поэтому это или очень частый шаг укладки трубы, гораздо чаще даже, чем теплый пол, мы любим прокладывать шагом 100 мм учащенно, даже этого будет недостаточно для потолка. Или система с термораспределительными пластинами, которые тоже выполняют функцию распределения теплообмена по всей площади потолка. Далее это какое будет у нас потолочное покрытие. Допустим, если мы сделаем какой-нибудь натяжной потолок, то система работать не будет. Вы, наверное, хотите сказать, ну как так, натяжной потолок, это же он очень тонкий там кусочек пластика. Неужели через него не будет происходить теплообмен? Ну вот смотрите, если, например, вы установите радиатор, и на радиаторе у вас будет пленка, то у вас радиатор греть комнату не будет. Почему, вы спросите? Ведь это же тонкая пленка, неужели она так препятствует теплообмену? Дело в другом, дело в конвекции, дело в воздухообмене, которое не происходит в случае, если вы просто самую тонкую пленку закрепите на радиатор. И вот вы этим натяжным потолком прекратите этот воздухообмен, и, соответственно, у вас холодный потолок работать не будет. То же самое касается и подвесных потолков. Поэтому там особые условия. Там это должна быть или штукатурка, или это может быть гипса, то есть там тоже возможны разные варианты. И в таком случае, если вот соблюдать это, тогда холодный потолок будет работать. Но важно еще вот что. Если, допустим, мы это сделаем, и включим холодный потолок, он начнет работать, но он может начать конденсироваться. То есть у нас на потолке появятся капли воды. Нужен датчик этого конденсата, который будет ограничивать холодный потолок. И также нужен термодатчик, чтобы подавать необходимую температуру теплоносителя, чтобы не уходить за вот эту границу образования конденсата на потолке. Далее мы проложили холодный потолок, все у нас нормально. От конденсата защитились, но заходим в комнату, а в комнате сырость, ощущение как в погребе. Из-за чего? Из-за того, что повышенная влажность становится в комнате. Как от этого избавиться? Только при помощи приточно-вытяжной вентиляции, которая обязательно должна быть установлена в доме, если у нас стоит холодный потолок. И если будет холодный потолок, но не будет полноценной вентиляции, то это будет тоже некомфортно. Будет ощущение именно как в погребе. Вот в случае, например, с фанкойлами, теми же самыми, там конденсат, он образовывается в самом фанкойле и через трубочку по дренажу уходит уже в канализацию, через сифон. В кондиционере то же самое. То есть вы часто, может, видели, что есть трубочка снаружи, с которой капает вода. Это именно конденсат, который образуется, который воздух при охлаждении, он скидывает влагу и уходит уже на улицу. А вот в случае с холодным потолком некуда скидывать этот конденсат, если у него нет дренажной системы, нет канализации и прочего. Поэтому там должна быть именно приточно-вытяжная вентиляция, которая за счет активного воздухообмена всю эту лишнюю влагу будет выбрасывать на улицу. И вот тогда холодный потолок будет работать очень комфортно. Поэтому если соблюдать все эти условия, то система кондиционирования без кондиционеров или при помощи фанкойлов, это более простое дешевое решение, или при помощи холодных потолков, что более люксовое и дорогое, но вместе с тепловым насосом могут дать комфортное, экономичное кондиционирование.